Дом, который построен на камне, и дом, который построен на песке. Такой простой пример Иисуса Христа. И он говорит, блаженный человек, который слушает слова мои и исполняет их. Фактически он просто строит мощный фундамент для своей жизни. И он говорит, это мудрый человек, благословенный человек. Потому что обязательно придут штормы, воды, наводнения, ветер обязательно придет в твою жизнь. Если еще не пришел, Иисус сказал, придут. И вы знаете, все в нашей жизни будет испытано. Твоя вера, каждое откровение будет испытано. Будут потрясения в твоей и моей жизни, различного рода потрясения. Поэтому так важно не только услышать Слово Божье и согласиться, но начать практиковать его в своей жизни, жить на основании этого Слова.